Здравствуйте, друзья! Сегодня мы будем готовить овощное рагу. Нам понадобится капуста, морковь, лук и картофель. Натираем морковь, крупную терку. Далее нарезаем картошку. Лук. Лук я всегда режу полукольцами. И остальное добиваем капустой. Нарезали капусту. Все это солим. Естественно, по вкусу. Перчим. Перемешиваем. Добавляем растительное масло. И отправляем на 10 минут в микроволновку. Вот, прошло 5 минут. Вынимаем нашу рагу. Ай, обжегся. И добавляем воды. Добавлю воды. Ставим на место. До готовности. Прошло 10 минут. Перемешал. И ставим еще минут на 10. Вот, прошло еще 10 минут. Еще перемешиваем. И ставим еще на 10 минут. Прошло еще 10 минут. Пробуем.
Все, готово. Всем приятного аппетита. Всем пока.